Поможіть, хто чим може, люди добрі, не проходьте повз. Ви хочете допомагати, але боїтеся, що ваші чесно зароблені кошти підуть до шахраїв у кишені. Тоді спеціально для вас у наступному сюжеті життя в квадраті дізналося, як правильно допомагати. У гості до благодійного фонду Посмішка дитини прийшов не з порожніми руками. Приніс коробку різного вбрання. Мене радо зустріла Аня. Вона розповіла про те, як працює благодійний фонд. Відразу справа стоїть такий величезний бокс з надписами, якимись для чого він. Ну, этот бокс мы ранее использовали для того, когда люди покупали констовары, приносили для детей. Да, мы эти констовары подарили 700 детей, поздравили 1 сентября. А сейчас в этот бокс мы складываем моющие средства, чистящие для детей, чтобы они ходили чистенькие. В этом гардеробе у нас, куда мы обычно складываем вещи, которые приносят, там у нас сейчас стоят старые компьютеры, которые никому дома не нужны. Обычно эти компьютеры даже иногда наблюдаешь, как выносят просто ну, к мусорному баку. Да? Мы эти компьютеры собираем, восстанавливаем, в рабочем состоянии собираем. У нас есть мальчики-волонтеры, которые нам помогают восстанавливать их. На эти компьютеры мы в дальнейшем записываем развивающие игры и вот они будут готовиться к следующему летнему сезону и уедут на базу квалианской школе интернат для того чтобы дети могли как-то разнообразить свой досуг когда на улице 40 градусов жарко и они могли сидеть в помещении и заниматься чем-то интересно. У нас надписи, там детки э, пишут свои отзывы, мы занимаемся э, с некоторыми детьми скорочтением, да, и детки хвалятся своими результатами, э, пишут э, о, том, о, о своих достижениях, да, оставляют памятку. Ну, для некоторых детей ставят памятку, это уже мотивация для того, чтобы развить свой навык. Также висят на стене еще проделки, ну, когда я с детьми, занимаюсь мастер-классами. Вот. И чаще всего они, конечно, себе оставляют эти поделки, но если ему очень понравился волонтер, ему приятно было с ним общаться, то он тоже что-то взамен общения хочет оставить на память о себе. Да? То есть эта память может быть подделка детская. Недавно прочитали фразу, что для того, чтобы помогать другим, не обязательно быть богатым. Человек достаточно быть просто добрым. Да? Но первое, что должно быть в человеке, который хочет помочь, это ну, добрая душа и зов сердца. И помощь может быть разнообразная. Самое простое, например, поехать в интернат с нами, пообщаться с детьми, да? принести вещи, которые вы уже не будете носить, но они могут быть кому-то полезны. Купить хотя бы ту же ручку, карандаш, принести, мы передадим детям. То есть разнообразная может быть помощь. У нас иногда э, бывают ситуации, мы там, э, нуждаемся в юридической помощи. То есть могут юристы помочь своей профессиональной деятельностью, консультацией. Да? То есть любой человек, имея главное в первую очередь желание, может проявить свои таланты в благотворительности совершенно по-разному. Тож допомагати загалом дуже просто: дівчата стверджують, якщо є бажання, то не потрібно багато грошей чи вільного часу. Можливість внести свою лепту у покращення нашого світу є у кожного.